сколько ты играешь? 3 центральных, 2 центральных функции, 2 опорных полузащитников, многогранных. Я готов всегда поделиться, сказать, Макс подходит, где-то какие-то нюансы спрашивает, Сирия подходил, тоже спрашивает, поэтому никаких вопросов. Игроки национальной сборной до конца, такого не может быть. Поэтому, пожалуйста, здесь потенциально все игроки сборной. Юношеских, молодежных, национальных это только от вас зависит. Наш футбол и вас двинуть и дать вам прогресс. А уже мы должны помогать друг другу. Поэтому задавайте вопросы, работаем, ребят. Работаем, доигровка эпизода, все. Отобрал, быстро под контроль, 2 зоны используем. 2 касания ходим туда-обратно, быстро перемещаемся. 6 диагонал. Что? На мне говоришь, 6 человек сломал. Пожалуйста, аккуратненько. Поехали чуть-чуть, да. Давай, уже размялись, ребятки, здесь. Давай, давай, потихоньку, да. Не вальяжненько, чуть добавляем в каждом движении уже. Я так не говорю.